Сделал я уже арку из кирпича. Сначала вот с толстого пенопласта расчертил, вырезал вот снизу на кирпичи, на блок всякие эти пластмассовые колышки поставлял. В общем, теперь надо хоть день примерно оно постоит, раствор схватится, потом можно будет уже и этот пенопласт вытащить. Вот так снутри смотрится. Вот такой, в общем, будет у нас fireplace. Это его часть, где будет гореть огонь. А здесь будет сверху потом камень специальный. Будут люди сидеть возле огня, греться. Вот выстроили мы сам очаг на камине, где будет гореть пламя. Сделали его чуть-чуть как бы под углом. Заднюю стенку чуть-чуть меньше, перед больше. Сделали вот такую вот арку. И теперь со всех сторон идем на сужение. Вот так кирпич под углом запиляли. Сам кирпич 4,5 инча шириной, а мы 2 инча запиляли. И теперь ряда 3-4 надо будет проложить вверх под таким углом. А лишнее пространство вот заполняем жженым кирпичом, чтобы он у нас вот так ровненько и двигался вперед. И надо доложить, что вот примерно размер вот этой трубы, она идет у нас 16 на 12. Вот, в общем, до такого уровня нужно нам доложить этот. А верх надо обязательно под углом делать. Если не сделать под углом, то весь дым может идти сюда наружу. Вот такие вот дела. Кирпич этот специальный, огнеупорный. Раствор тоже специальный, огнеупорный у нас идет. Вот такие мешки. Больше $100 стоит один мешок. И вот такой скоро будет у нас камин. Залили фундамент. Под цемблок снаружи будет облаживаться жженым кирпичом. А здесь вот будет лавочка спереди такая. Мы тоже на 2 цемблока подняли. Люди будут сидеть возле огня, греться. Будем делать дальше. Вот мы уже сделали топку на фаерплейсе, на камине. Вот такая вот получилась у нас топка. Кверху на сужение идет и под трубу. Будет туда дым выходить. В общем, здесь из цементблока подогнали. Еще один ряд выложим и будем сверху заливать бетоном, чтобы у нас хорошо держалась эта труба. Вот я кинул такие угольники с 4 сторон. На топке вот на самой трубе нарезы сделал. И все это мы зальем площадку бетоном сверху. И оно у нас будет держаться очень крепко. И труба зальется вот здесь снизу. И эти угольники зальем бетоном. И вот в эти цементблоки тоже бетон зальем. Чтобы она у нас очень крепко стояла. Вот такая, в общем, красота получилась. А это будет кэп сверху такой. Когда уже выложим камин, вот такая кэп будет сверху, чтобы вода вовнутрь не поступала в трубу. Угольники я тоже намазал раствор этот, который огнеупорный. И эти угольники тоже положил прямо на раствор.
И саму трубу вокруг обмазал, чтобы нигде дым не проходил. Чтобы все было огнеупорно, хорошо. Вот такие вот дела, товарищи. Вот мой компаньон здесь. Андрей работает на другой работе с другим Андреем. А я с вот этим товарищем здесь работаю. Он мне компанию составляет. Да? Ай, молодец. И это вот я. Сам себя хоть сниму. Всем привет. А вот эту хорошую жилетку тебе оставить здесь? Да, трачок можно поставить. Вот Андрей Владимирович сегодня мне помогает заливать площадку на Fireplace. И Андрей Петрович, вот он ходит, тоже. Вот Петр Сегодня Петрович, что? бригадой работаем. Залили такую площадку, чтобы держалась хорошо у нас труба. Вот так, теперь все будет надежно. Арматуру поставили, уголки. Вот так мы уже подняли наш камин. Сделали у него плечи. Такие вот. Бетоном их залили. И уже выходим на финишную прямую. Такой же он ширины будет у нас идти до самого верха и выше крыши. Вот мы сегодня всей бригадой здесь работаем. Делаем камин. Делаем плитку кирпичную. Андрей Петрович и Андрей Владимирович. И мой постоянный компаньон лохматый. Сегодня все в сборе. Добрались уже до уровня крыши. Такой дымоход. Пусть здесь дым проходить. Ложим цемблок. Каждый блок нужно со всех сторон положить по уровню. Так, чтобы был уровень. Так, чтобы был уровень. Так, чтобы был уровень. Так, в общем, каждый цемблок практически нужно ложить четко по уровню. Тоже время занимает много. Не докончили мы еще Fireplace до конца. Уже начинаем кирпичом облаживать. Вот такой вот кирпич настоящий. Здесь будет такая арка. Сейчас займусь аркой. Сделал я такую из пенопласта опору, чтобы об нее кирпич ложить, швы заполнять. Такой вот трим будет вокруг. Каминчика. Работа потихоньку двигается. Забиваем черную бумагу. Потом вандерборд закрутим. Обмажем его раствором с клеем. Вот как здесь. И будем делать кирпич. Здесь он еще без швов. Это плитка кирпичная. А это уже швы заполнены. Вот так красиво смотрится. Такой же самый кирпич. Настоящий, только вот эта плитка
А это настоящий кирпич. Вот такая у нас получилась красивая арочка на нашем фаерплейсе с таким кистончиком. Здесь мы поставили вот такие болты, замазали раствором все. Здесь будет бревно вешаться на эти болтики. В бревне просверлятся дырки, заполнится силиконом, и на вот эти болты. Вот эти дырки мы тоже раствором заполняем. Заполним. Вот здесь уже заполнены. Я оставляю между кирпичом и цементблоком где-то 1 сантиметр или квотер расстояние. Его заполняю раствором, чтобы крепость была, чтобы оно все как монолитное было. И цементблок, и кирпич. И как раз хорошо между ними зазоры, вот эти поместились болты. Я на них еще сделал хорошие большие шайбы, чтобы оно уже крепко держалось. А здесь будет такая кухонька. Там дрова будут сложены, где стоит Андрей Владимирович специально для дров. А здесь будут всякие газовые горелки, барбекюшницы стоять. В общем, сделаем, когда покажу вам. Буду прогонять последний ряд из кирпича, из цемблока, и буду потом заливать бетон и кэп сверху на вот этом фаерплейсе или камине. Вот я специально тейпом залепил дырки, чтобы туда вниз в цемблоке не падал бетон. И вот так бетонные блоки повырезал. Буду их заливать, буду вставлять туда арматуру. В общем, увидите, как будет дальше. Сделал я вот такую площадку. 4 арматуры поставил по всем сторонам. Сверху вандерборд, где тейпом закрою дырки, где раствором заполню, чтобы бетон не уплывал. И вот здесь у меня вот тоже тейпом кругом заклеено дырки на цемблоке. И все это залью завтра бетоном. Сегодня раствор высохнет, обмажу все густым раствором, и будет готово. И еще сверху, когда небольшой слой сделаю бетона, поставлю арматуры 4 штуки и еще залью, чтобы как бы в бетоне была арматура. Вот так залили мы уже бетоном, потом кирпичом обложим, еще сделаем стяжку, чтобы уже и на кирпиче был раствор, и на этой, и чтобы чуть-чуть под конусом сделаем, чтобы водичка уходила. Кинул я туда еще арматуры 4 штуки. Сначала все слоем залил небольшим, кинул арматуру, потом еще слой сверху, чтобы арматура посередке оказалась. Вот так выстроили мы на 3 фита выше крыши, даже больше. 3 фита это где-то метр. Такие стандарты в Америке. Чтобы труба была, если она дровами топится, печка, чтобы она была 3 фита от крыши, это примерно метр. И чтобы крыша не поднималась через 10 фитов, чтобы она не поднималась как бы выше трубы. Если 10 фитов проходит она выше, то уже проходит. 10 фитов это примерно 3 метра получается.
3 метра должна быть крыша ниже трубы, если она вверх поднимается. Такие здесь, в общем, стандарты. Строили мы, строили. И, наконец, построили. Это так Чебурашка сказал. Вот такой у нас получился красивый дровяной каминчик. И вот наша бригада. 2 Андрея. Андрей Владимирович и Андрей Петрович. Вот теперь тротуарную такой с кирпича делаем пол такой, типа как тротуар такой будет вокруг фаерплейса этого. Там розетка, телевизор там будет стоять. И так вот он смотрится со стороны. Плечики еще мокрые, не высохли. Вот такой у нас красивый получился каминчик. Вот такая у нас работа в Америке, в общем. А кирпич как будто ему 100 лет с какой-то древнего дома как будто сняли. Так здесь людям нравится, чтобы смотрелось такое под старинушку. А вот так смотрится эта труба сверху. Вот я делаю флашинг такой, чтобы вода по стенке не бежала, чтобы вода отходила как бы от трубы. Так мы сверху сделали стяжку, сделали во все стороны спуск, чтобы могла уходить вода. И вот такая красивая природа здесь. Аллилуйя. Thank you, Jesus.